Сегодня расскажу, как одним нажатием кнопки вы можете поменять из такого голоса вот такой голос. Просто в одном приложении, приложение называется CapCut, и сейчас я вам это докажу. Итак, добавляем видео в CapCut. Я выделила момент, где я буду менять голос. Выделяю его, захожу в звуковые эффекты, выбираю вот такой звуковой эффект и начинаю его настраивать. Тон я ставлю 70, а тембр я ставлю 45. И сохраняю. Также вы можете выбрать совершенно другие звуковые эффекты. Здесь очень большой выбор. Голос персонажей также есть. еще вы можете свои рилсы озвучивать совершенно чужим голосом через бот в Телеграме. Вот так называется бот.